Так, добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня у нас, я все время не знаю, какая у нас дата. Сегодня у нас 18 ноября, суббота. Наверное, счастливые часов не наблюдают. Вот, сегодня я не один, как и обещал. Первый раз попробуем такой формат. Не знаю даже, откуда он мне пришел в голову. Просто что-то подумал. Наверное, когда в отпуске был, вот эти все ваши опросы вас мне подсказали, а почему бы не попробовать просто взять ребят, которые смотрят наш стрим утренний, вот эту вот ерунду, которую каждое утро я вам рассказываю, и не попробовать вместе с вами поработать, показать, возможно, где-то показать ваши ошибки, возможно, когда вы думаете, что много чего знаете, все-таки есть смысл еще попрактиковаться. Ни в коем случае не допущу, чтобы над ребятами кто-нибудь там что-нибудь неправильно говорил, поэтому предупреждаю сразу. Если кто-то себя в чате будет неправильно вести, сразу будет забанен с канала, ну, целиком прям с канала. Меня уже научили это делать, и с радостью этим буду пользоваться. Так, давайте представимся, кто у меня есть сегодня. У меня сегодня есть Андрей, Никита, Татьяна и Вероника. Сразу хотел 2 человека, получилось 4. На самом деле было даже больше. Как бы 4 и 4. Что будем сегодня делать? На самом деле, я пока не знаю, что мы будем сегодня делать. Единственное, мы попробуем сделать что-то в формате торговой стратегии, в том понимании, в котором я вам ее рассказываю на утренних разборах. На самом деле, когда вы смотрите те же утренние разборы, вы видите мое построение торговой стратегии. То есть в формате, как я планирую свой день, да, то есть что я хочу увидеть в этот день, какие там, ну, что я делаю, для чего я делаю. Ну и в моменте, что мы посмотрим, что происходит именно в момент принятия торгового решения, и посмотрим, как это, ну, отрабатывает, да. Это поможет вам, по крайней мере, посмотреть, как это работает у вас, и, возможно, ну, даже перенести какие-то моменты на бумагу, чтобы вначале торговать прям, знаете, по книжке. Вот у тебя есть книжка, у тебя есть правила, и ты должен жестко их придерживаться. Для начала давайте возьмем рандомный график какой-нибудь, какой мы никогда не рисовали. Давайте евро-франк, мне кажется, вообще никогда не рисовали. Ничего себе, рисовали. Ладно, откатываемся немножко назад. Вспомним, что такое правильные откаты. Если кто знает, что такое правильные откаты. Так, здесь индикатор не работает. Ладно. Здесь индикатор заработал. Так. Не будем рисовать откаты без индикаторов, да? Я хочу попросить ребят, вооружитесь карандашиками, пожалуйста, и давайте попробуем для начала просто рисовать правильный откат. Начинаем с этого движения, я буду за вами просто дальше отрисовывать. Прям вот стрелочкой типа рисуйте вот так вот. Угу. Так, дальше. У всех получается карандашик найти или у кого-то есть вопрос, чтобы мы решили быстренько? Угу. Можно просто хаи указывать тогда, чтобы я просто тянул. Угу. Отлично. Так, сейчас мы это удалим. Так, идем дальше. Угу. Супер. Так, ничего не пропустили, а то я прям за вами следую. Вот тут у меня есть вопрос. Да, вот тут вот мы пропустили. Угу. Так, вот здесь вот у нас есть тоже правильный откат. Вот это место мы ни в коем случае не игнорируем, потому что наша черная свеча обновила лой нашей зеленой свечи. Соответственно, в данном случае есть правильный откат в данном месте. Дальше цена пошла выше, поэтому правильный откат у нас будет выглядеть здесь вот так. Отлично, двигаемся дальше.
Сейчас, секунду. Так, мы с вами остановились вот здесь. Угу. Угу. Отлично. Ну и давайте еще раз вот этот экран до конца пройдем. Ну, правильный откат для нас это просто маленькая разминочка, чтобы мы вспомнили, что такое рисовать карандашком. Порисовали сами правильные откаты. Я давно, если честно, сам уже руками их не рисовал. Угу. Угу. Супер. Отлично. Это первая часть, которую я хотел с вами порисовать. Сейчас мы это все счастье удаляем. Возвращаемся, давайте, на евро-доллар. И порисуем структуру. То есть первое, с чего начинается торговый день, любой наш утренний обзор, когда мы смотрим, мы берем и просто тупо рисуем нашу структуру. Для того, чтобы нам рисовать нашу структуру, ну, необходимо определить где-то high-low. То есть понятно, что мы сейчас данный high-low уже себе определили. Утром мы проснулись, посмотрели, где мой high, где мой low. Да, допустим, мы с вами проснулись вот здесь. Так. Вот. На утро увидели вот такую вот штуку. Вопрос. Мы, получается, сделали чок. Подскажите, ребята, какая конкретно свеча у нас подтвердила наш чок? Я остановил график. Угу. Отлично, супер. Если эта свеча обновила чок, сделала чок, где наш будет IDM? Угу. Отлично. Так, есть у меня здесь IDM. В какое следующее место я буду переносить этот IDM? Угу. Так, что опять с мышкой? Только что было все отлично с мышкой, а тут мышка решила не работать. Так, куда дальше мы переносим IDM? Угу, соглашусь. Для того, чтобы перенести вот сюда IDM, какая свеча у нас должна появиться? Угу, отлично, согласен. То есть, когда появляется вот эта черная свеча, мы пробиваем вот этот вот лой. Так, сейчас рисуйся, пожалуйста. Так, угу. Мы пробиваем вот этот вот лой, соответственно, именно в этот момент, когда появляется вот эта черная свеча, мы переносим IDM. Куда переходит IDM у нас дальше? Угу, супер. Если мы сюда перенесли IDM, тут, получается, у нас происходит его пробой. Мы должны поставить нижнюю точку, верно? Совершенно верно. То есть сюда мы ставим нашу нижнюю точку. Теперь вопрос, давайте, не знаю, давайте Веронике зададим вопрос. Вероника, если у нас есть нижняя точка и верхняя точка, что мы будем ожидать? Не, вы можете голосом говорить. И Так, мы будем ожидать пробой нашей либо нижней точки, либо верхней точки и закрепление полнотела. В данном случае, получается, у меня есть вот здесь вот закрепление полнотела. Если у меня есть закрепление полнотела, я вижу только вот эту замечательную черную свечу, где будет мой IDM. Угу. Угу. Еще есть варианты? Так. Отлично.
Вот здесь вот мой IDM. Супер. Почему здесь? Потому что вот здесь вот внутренняя свеча, поэтому правильных откатов у нас больше нету. Теперь вопрос. Если вдруг отсюда цена пойдет вверх, что мы будем делать? Андрей, скажите мне? Нижнюю точку поставим. Угу. Просто поставим сюда нижнюю точку, да? Да, и будем ждать, когда у нас появится IDM и смотреть на него реакцию. Угу. А нижнюю точку поставим, но при этом у нас нет верхней точки. Это будет правильно? А наша цена начнет вверх расти, и мы по пути будем смотреть, есть ли у нас Я вот про это IDM. место, где у меня вот здесь две нижние точки. То есть между Могу я ними... сказать, Угу, да, слушаю вас. если мы пробили босс, то мы можем уже, не ждя IDM, отметить наш новый хай. Мгм. Смотрите, ребят, есть важное правило. Когда мы подтвердили босс, мы обязаны найти IDM. Он должен быть, ну, он по-любому будет. Соответственно, но тут есть другое правило. Наша верхняя точка не может быть IDM. И если мы пробиваем наш хай, то мы обязаны отсюда нижнюю точку перенести сюда. Почему? Потому что у нас между двумя точками, ну, обязательно должна появиться верхняя, а сюда мы ее поставить не можем. У меня стоит здесь IDM. Идем дальше. Дальше цена спускается ниже, вот к этой зеленой свече, куда мы переносим IDM, если можем его перенести. Угу, отлично. Если мы перенесли IDM, то мы уже сейчас можем поставить верхнюю точку. На самом деле, когда уже появилась вот эта черная свеча, мы сюда перенесли IDM и поэтому поставили верхнюю точку совершенно верно вот сюда. Идем дальше. Дальше мы забираем. Дальше забираем IDM, ставим нижнюю точку. Так, сейчас я тут хочу все-таки на евро, поскольку я торгую, хочу, чтобы у меня красивый график потом остался, раз я его весь поудалял. Дальше мы полнотело пробиваем босс. Пробиваем босс на этой свече, где находится наш IDM. Мы находимся на вот этой свече. Угу. Если здесь свеча, если здесь, извиняюсь, IDM, можем ли мы поставить верхнюю точку? Если да, то куда? Угу. Отлично. Так, идем дальше. Дальше мы что делаем с IDM? Я так понимаю, вот здесь мы его забрали. Если мы его забрали, мы обязаны поставить нижнюю точку. Поставили. Супер. Угу. Дальше мы с вами делаем чок. Если мы сделали чок, получается вот этой зеленой свечой. Где будет мой IDM? Отлично. Дальше мы его переносим. Так, не хочет переноситься красиво. Так, переносим. И где вот от этой свечи будет наш IDM по итогу? Угу, совершенно верно. Там есть пересвип, если кто не верит, он точно есть. Угу. Соответственно, мы его забираем, ставим верхнюю точку. Дальше мы с вами переворачиваемся, и у нас уже происходит босс. Босс происходит у нас вот на этой вот замечательной зеленой свече. Если он у нас происходит, значит, что мы делаем? Андрей, а почему мы сюда ставим нижнюю точку? Босс у нас подтвердился. Угу. И еще одно должно быть Полнотела условие. закрылась. Полнотела закрылась за... Угу. И при этом у нас есть IDM. да. IDM не является самой нижней точкой. Соответственно, исходя из этого, Ага. мы обязаны поставить нижнюю точку. Идем дальше. Так, мы уже где-то, по-моему, подходим к концу, да? Это еще октябрь, ничего себе, как я далеко откатился. Ну ладно, порисуем структуру. Это тоже полезная штука.
когда мы еще вместе порисуем структуру, правильно? Вот, как раз хороший момент. Дальше у нас происходит полнотелое закрепление боссом. Ну, давайте, чтобы никого сильно не расстраивать, вот здесь полнотелое закрепление боссом было, да? Где наш будет IDM? Угу. Отлично. И что происходит у нас дальше? Дальше мы не обновляем наш high, а забираем наш IDM. Если мы забрали наш IDM, что мы должны сделать с верхней точкой, Татьяна? Мы должны перевернуться. Я думаю, что красную сюда, а синюю сюда. Или как вы переворачиваетесь, я, если честно, не знаю. Но теперь мы идем вниз. Значит, Смотрите, мы видим только вот эту свечу. Первое для нас важное то, что мы забрали IDM. Все, вот мы забрали IDM, больше мы ничего пока не видим. Ага, понятно. Но тогда вот это у нас верхняя точка здесь. Ой. У меня пока ничего не видно на экране. Верхняя точка здесь. Угу, отлично. То есть мы тогда сюда переносим верхнюю точку. Отлично. Дальше мы делаем чок, переворачиваемся с вами. Угу, супер. Переворачиваемся, переворачиваемся. И по итогу, где у нас IDM? Вот, кстати, где у нас сейчас будет IDM? Вот у меня с IDM проблемы. С IDM все просто. С IDM... Можно проговорить, как он определяется? Он не должен быть верхним точкой быть, а какой должен точкой? Смотрите, с IDM все просто. IDM это первый правильный откат от самой нижней, ну в данном случае у нас нисходящий тренд, от самой нижней свечи. Фактически, смотрите, я сейчас, ребята, увеличу, скорее всего, не очень хорошо видно. Вот эта свеча подтвердила, ну, ладно, не подтвердила наш чок, давайте так, по-честному. Вот эта свеча подтвердила наш чок. Дальше мы с вами ничего не видим. Да, вот так. Соответственно, где будет наш первый правильный откат от этой свечи? Угу. То есть вот здесь. Соответственно, вот эта вот свеча, вот этот хай и будет первым правильным откатом. Дальше мы пробиваем эту свечу и получается, где первый правильный откат от этой свечи. Он остается на том же месте. Дальше у меня появляется еще одна свеча, где первый правильный откат от этой зеленой свечи, он остается на месте. Соответственно, IDM в данном случае будет оставаться здесь, и мы его забираем. В тот момент, когда мы его забираем, мы обязаны поставить, совершенно верно, нижнюю точку. Отлично. Слушайте, не соврали, что хорошо структуру рисуете. Молодцы. Очень круто, мне нравится. Так, спрашивают, будет запись. Конечно, обязательно будет. Что делать, если свеча пробивает с обеих сторон? Правильный откат. Ребят, смотрите за следующей свечой. То есть в моменте, если... Блин, конечно, сейчас красивого примера. Ну вот, например, вот здесь вот. Свеча пробивается с обеих сторон, то я для себя рисую... Ну, вообще мне по барабану, как рисовать правильный откат. Но в моменте, например, я нарисовал так, могу нарисовать так, могу нарисовать так. Но для IDM здесь это не важно, а для точки входа вы в моменте все равно будете анализировать то, что вы пробились вниз. Смотрим по следующей свече. То есть следующая свеча идет вниз, можно отметить вот так, можно отметить вот так. Роли здесь сильно большой не сыграет. Важно, чтобы вы понимали, что дает правильный откат. Правильный откат говорит вам о том, что мы собираемся по пробою вот этого лоя, допустим, да, мы собираемся спускаться ниже. Вот и все. Так, сделали мы снова чок, сделали чок. Вот каверзный супер крутой вопрос. И очень много ребят в Дискорде как раз сыпались на этом вопросе. Вот эта свеча подтверждает наш чок, да? Где наш IDM? Угу. Еще варианты. Давайте я чуть-чуть расширю. Смотрите, ребят, вопрос.
Для того, чтобы нам поставить IDM, вот вспомним вот эту вот ситуацию, да, допустим, вот эта черная свеча подтвердила наш босс и закрылась полнотела. IDM у нас стоит здесь. Что нужно, чтобы я вот сюда перенес IDM? На ниже пока. Нужно, чтобы мы пробили лой вот этой зеленой свечи. В тот момент, когда у меня вот эта свеча, ну, наверное, либо это черная, либо это, уже для примера посмотрим вот это, пробивает лой вот этой зеленой свечи, только тогда мы с вами переносим вот сюда IDM. В данном случае вы не можете поставить IDM внутри вот этой вот свечи. Да? То есть вот у вас свеча, она пробила чок, да, и внутри, все, что внутри этой свечи, никак не может быть IDM, потому что оно было до того, как эта свеча пробила чок. Соответственно, вы должны от лоя этой свечи искать IDM. Где он будет, если мы будем игнорировать все, что находится вот здесь вот внутри. Угу, отлично. Супер. Единственное, есть маленький нюанс. Я для себя в торговле не учитываю внутренние бары. Соответственно, для меня вот это движение будет являться пересвипом. Если это движение для меня является пересвипом, я обязательно вот здесь вот указываю дальнейшую свечу. И по факту вот эта вот зеленая свеча только у меня подтвердила слоп структуры. Ну, в любом случае, хотя нет, тогда получилась бы точка здесь, если не в любом случае тогда. Соответственно, нижняя точка у меня остается по-прежнему внизу, и только вот здесь мы подтвердили наш чок. Поставили IDM. В какое следующее место мы должны перенести наш IDM? Так, смотрите, самая большая наша всех ошибка то, что мы летим далеко вправо. Мы смотрим каждую свечу. Здесь, по-моему, сейчас я посмотрю, по-моему, равные лои. Да, равные лои, то есть здесь IDM точно нет. Правильный ответ вот сюда. То есть вот на эту свечу мы переносим наш IDM. Соответственно, если мы его перенесли, мы поставили с вами верхнюю точку. Дальше мы с вами подтверждаем все полнотело. Куда мы поставим IDM от этой свечи? Угу. Отлично. То есть сюда мы поставили наш IDM. И если есть IDM и он не является нижней точкой, мы ставим нижнюю точку. Отлично. Куда дальше мы переносим наш IDM? Угу. Супер. Отлично. То есть именно сюда. Почему? Потому что мы пробили вот этой свечой хай вот этого доджа маленького. И когда мы пробились, совершенно верно, мы ставим нашу верхнюю точку. Дальше мы с вами сделали чок. И у нас нет IDM. Что мы будем делать в этом случае, если у меня нет IDM? Просто ждать. Совершенно верно. Просто ждать, что будет дальше. Дальше у нас появляется IDM. Он вот на этой вот черной свече. Мы его переносим дальше. Переносим дальше. Куда? Угу. Совершенно верно. Сейчас, одну секунду, извиняюсь. Вот сюда. Если мы сюда перенесли IDM, мы должны поставить тогда нижнюю точку. Дальше мы пробиваемся опять вниз. Ну, давайте чуть-чуть будем ускоряться, уже не будем каждую точку смотреть. Дальше мы пробиваемся вниз, подтверждаем наш босс. Когда подтвердили босс, где будет наш IDM? Когда мы подтвердили босс, IDM будет находиться здесь. Мы пока верхнюю точку поставить сюда никак не можем. Мы должны ее перенести, и когда перенесем, поставим верхнюю точку. Куда мы переносим нашу точку? Наш IDM, извиняюсь. Отлично. Дальше мы ставим верхнюю точку.
Так, видим, что наш IDM не забрали. Ниже мы можем его вот сюда еще перенести. Мы его снова не забрали. В какое место мы будем дальше переносить наш IDM? Угу, отлично. Куда дальше? Сейчас, одну секунду. Задают вопрос по поводу, для чего используется Франкфурт. Франкфурт – это как одна из скилл-зон. Очень часто Лондон делает манипуляцию непосредственно Франкфурта. Так, мы здесь опять не забираемся. Куда дальше переносим наш IDM? Сейчас я тут четко нарисую линию, чтобы мы видели. Так, наверное, вот... Нет, туда не сможем перенести. Там мы не пересвипнули, я так понимаю, да? Сейчас проверю, одну секунду. Лой 658, лой 658. Нет, можем перенести на самом деле. Сюда можем перенести, но мы его тоже не забираем. Потом мы переносим совершенно верно вот сюда. Дальше переносим... Куда мы? По итогу у нас вот сюда аж прям переносится, прям, да, совершенно верно, сюда, потом вот сюда, и здесь остается наша точка. Отлично. Вот теперь мой самый любимый пример, ради чего мы так долго это все делали. Сюда поставили нижнюю точку, верно? Дальше мы с вами делаем пересвип. Сделали пересвип. Что мы в этом случае будем делать? Будем ли мы искать IDM? Если торговать внутреннюю структуру, то можно. Ну, ложно закрывать. Не будем. Так, ну, если торговать внутреннюю структуру, то можем. Ну, это правильно, да, как бы можем. Но мы пока с вами рисуем структуру внешнюю, ну, главную, да. То есть сейчас пока технически мы ждем. Но случается что? Смотрите, есть вот это вот движение, когда мы от лоя забрали хай. То есть фактически, если мы сейчас пойдем ниже, то в моменте, и подтвердим наш босс, то в моменте вот эта точка будет самой верхней. Соответственно, именно сюда мы поставим верхнюю точку. Но этого не происходит. Происходит следующее. Мы берем и забираем после пересвипа вот это движение, вот этот хай, который забрал, точнее, предыдущий IDM. Соответственно, когда у нас появляется вот эта зеленая свеча, в этот момент вот эта точка уже не будет будущей верхней точкой. Соответственно, вот этот лой, он у нас уже будет самым-самым нижним. И именно поэтому мы обязаны сюда перенести нижнюю точку. То есть у нас это будет выглядеть вот так. Именно потому, что вот это движение, оно теперь никак не сможет быть самым верхним. То есть это все уже внутри. Дальше мы ничего не делаем, мы просто переходим дальше. Но при этом по какому правилу мы здесь будем рисовать IDM? Это тоже важный кусок. Почему? Потому что нам же все равно зону интереса от него нужно рисовать. От этой зеленой свечи. Мы сегодня уже с вами это проговаривали. Где будет наш IDM? Угу, супер. Совершенно верно. Вот здесь вот будет наш IDM. Идем дальше. Дальше нам необходимо пробить либо лой, либо хай. Так. Мы его пробиваем, получается, вот здесь прям. То есть все, что было вот здесь, это было все внутри. Задают вопрос, что делать, как торговать в контртренд, либо как торговать по внутренней структуре. Вопросы. Ребят, как вы думаете, что делать вот в этой ситуации? В этой ситуации мы с вами будем размечать зоны интереса. Давайте начнем с IDM ордер блока. То есть у нас IDM, он у нас находится вот здесь. Где будет наш IDM OB? Так, кто-нибудь знает? Угу.
Смотрите, в данном случае, в том контексте, в котором я рассказываю вам про IDM, может быть, не было видно, но в любом случае, про ордер блок я неправильно сейчас сказал. Нам нужно, чтобы после нашего ордер блока был имбаланс. В данном случае имбаланса после нашего блока нет. То есть наша первая свеча, вторая, третья. Есть лой первой свечи и хай третьей. Они, как видите, чуть-чуть пересекаются. Поэтому мы пользуемся правилом переноса нашего ордер блока, и ордер блоком будет являться вот эта непосредственно свеча. Для того, чтобы нам найти экстремальный блок, нам необходимо подняться на самых хай и посмотреть от этой точки до этой точки не митигированный ордер блок. Самый-самый высокий. Какой это будет блок? Угу. Отлично. Ну и последняя зона интереса – это экстремальная ликвидность. Супер. Супер. Будильник, наверное, поставил. Соответственно, в данном случае у нас есть... Сейчас отключу будильник, он здесь мне точно не нужен. Соответственно, в данном случае у нас с вами есть несколько зон интереса. IDM, IDM-OB, экстремальная ликвидность и экстремальный блок. На данном этапе я использую только эти зоны интереса, и все, что внутри, для меня это просто какая-то ликвидность для работы внутри нашего движения. Когда мы с вами видим то, что мы закрепились над нашим IDM, да, либо над нашим IDM-OB, мы имеем право поработать во внутренней структуре. Да, то есть мы должны взять, расчертить эту нашу внутреннюю структуру. И с какой целью? Какая цель вообще этой внутренней структуры? Всегда цель нашей внутренней структуры является либо сбор какой-то ликвидности, то есть в данном случае я вижу вот эту ликвидность, да, либо наш приход нашей цены в следующую зону. Для того, чтобы расчертить эту внутреннюю структуру, мне необходимо начать снова с самого лоя и использовать точно те же правила, которыми я пользуюсь при построении обычной структуры. В данном случае мне необходимо найти первый пробой IDM. IDM у меня здесь получается, IDM здесь, я его не забираю, и только на вот этой вот свече мы забираем IDM. Соответственно, когда мы его забираем, вот сюда я могу поставить верхнюю точку. Угу, супер. Дальше мы пробиваем полнотело наш IDM, и у меня, получается, пробили полнотело. Здесь у меня тоже есть IDM, соответственно, нижнюю точку могу поставить вот сюда. Дальше мы должны дождаться сбор IDM. Вот тоже очень интересная, кстати, тема. Давайте попробуем ее. Вот наш... здесь IDM нету. Ладно, все. Тема не прокатила, потому что нету примера. Только когда мы пробили вот этот хай, мы можем перенести IDM отсюда сюда. Идем дальше. То есть вот это вот все внутренняя структура. И в этой внутренней структуре, господи, мы точно также можем рисовать вот такие прекрасные зоны интереса. И каким-то чудесным образом они иногда отрабатывают. Но не всегда. Не всегда. Для этого существуют определенные правила. И наша предвзятость непосредственно там дневная, непосредственно ликвидность и так далее. Дальше у меня происходит движение вверх. Снова, где тут у меня IDM забрали. Вот тут мы собрали IDM. Вот это тот пример, который я хотел показать. Отлично. Вот здесь вот у меня есть IDM. Я забрал IDM, поставил верхнюю точку. Пробился полнотело. Вопрос, где сейчас будет мой IDM? Угу. Если здесь будет мой IDM, дальше я его... Сейчас, секунду. Дальше я его забираю, правильно? Если я его забрал, что я должен сделать с верхней точкой? Угу. Я ее должен перенести, совершенно верно. Единственное, есть маленький нюанс в том, что мы, когда нарисовали верхнюю точку, мы уже пришли к нашей зоне интереса. На самом деле, в моменте нашу структуру внутреннюю уже нужно опасаться, будем ли мы ее торговать в данном месте, либо нет. Потому что технически мы начали рисовать нашу структуру, как я бы ее рисовал. Так. Полнотело мы здесь нигде не закрепились. Локально был шорт. Да, был локальный шорт. Здесь зона интереса.
Так, пересвип. То есть фактически я бы ее рисовал только когда мы пробились вот здесь полнотело. Мы пробили полнотело наш IDM OB, то есть пробили вот этот high, вот мы закрепились, и только в этот момент мы должны начинать рисовать внутреннюю структуру. В остальном моменте мы предвзяты шортово. То есть если в зоне интереса, да, мы за нее зашли, но мы не закрепились полнотело. Именно по этой причине только сейчас мы должны рисовать, начинать нашу рисовать структуру. Ну и по факту мы получили хорошую отработку. Очень часто заметите, что в моменте, ну вот посмотрите, даже здесь, вот этот блок, вот у нас же тоже есть блок красивый, но по факту он не отработал. По факту мы до него даже не дошли. Но когда у тебя уже предвзятость меняется, уже меняется направление, каким-то чудесным образом и вот эти зоны отрабатывают. Мистика, да? Ну, так бывает. Отлично. Дальше мы пробиваемся вверх. Когда мы здесь пробились вверх, получается, так, уже подходим к нашему локальному месту. Сделали маячок. Угу, отлично. Ну, ладно, короче, коряво нарисовал, но я не думаю, что это сильно нам помешает. IDM у меня будет находиться где? Есть у меня здесь? Да, горит зеленым, значит есть. Лой у меня. Лой. Так, остановись. 58, лой у меня 56. Соответственно, IDM у меня будет находиться вот здесь. Есть на 1 пипс пересвип на 2. Ставим верхнюю точку. Дальше мы снова делаем пересвип, но не закрепляемся. Если мы не закрепились, наша задача дождаться, что будет дальше. Либо обновление с пересвипом, либо пробой хая. Вот в этот момент, когда у нас идет обновление с пересвипом, мы точно так же разрисовываем зоны интереса и пытаемся продолжать, ну, по факту сейчас хочется продолжать шортить, при условии, что у вас предвзятость шортовая. В тот момент, когда вы полнотело пробиваете чок, вы устанавливаете сюда нижнюю точку, потому что она априори самая нижняя, и идем дальше. Дальше нам снова нужно найти наш IDM. Я чуть-чуть ускоряюсь, потому что мы уже 40 минут просто тупо рисуем структуру, а я хотел чуть-чуть поинтереснее все сделать. Поэтому давайте быстренько ускоряться. Так, здесь мы ничего не забрали. Пробиваемся выше. Здесь у меня, где у меня будет IDM, high 64, high 63. То есть совершенно верно. Вот здесь, потому что там на 1 пипс выше. Дальше ставим верхнюю точку. Дальше мы, тем более помните, у нас же называется стрим «Торговая стратегия». Хочется построить торговую стратегию и поговорить про то, что у нас будет, какие критерии у нас будут по нашей торговой стратегии. Так, здесь у меня IDM. Дальше у меня вот здесь вот полнотелое подтверждение. Обращаю внимание на полнотелое подтверждение. Когда оно у вас есть, вы обязательно должны разобраться с IDM и верхней точкой. Никогда мы их не пропускаем и не игнорируем. Очень часто мне пишут, особенно после стримов Хана, почему он сделал то и то. Ребят, я всегда стараюсь делать все консервативно. Соответственно, у меня четко первый правильный откат, он всегда первый правильный откат. Ни второй, ни третий, ни четвертый, ни минор, ни мэджор, там, ни не знаю, какой еще бывает. Он всегда первый. И, ну, вы спросите, почему? Потому что это у меня хорошо работает. Если бы это у меня хорошо не работало, я бы этим не пользовался. Здесь у нас нет полнотелого закрепления выше данной свечи, потому что внутренние бары, закрытие вот здесь, поэтому у нас это является пересвипом. Дальше у меня здесь точно такая же история. Так, ну и что? Мы подходим к нашему дню. У меня получается вот здесь вот идет движение. Хотя даже вот на этом движении можно было в моменте заработать. Так, дальше мы с вами пробиваемся вверх. Так, вот здесь вот у меня движение. И все. И мы приходим как раз в тот момент, в котором мы с вами встретились. Какого это числа? 15 числа, да? Нет, мы встречались, наверное, 16 как раз обсуждали вот этот вот момент, да. 16 числа мы обсуждали, чего мы хотим увидеть. Так,
Так. Что я хотел? Я хотел отмотать, просто отмотать. Во сколько мы встречаемся? В 10 утра. Ну вот, давайте встречаться в 9, ну, в 9:30. Все, супер. Итак, первое, с чего начинается, ну, мой торговый день. Я думаю, что мы с вами уже друг другу настолько надоели, что вы, ой-ой-ой, не то понажимал, что мы знаем, чего первое я всегда рисую. Я рисую структуру. Самая первая моя задача – это всегда нарисовать структуру. То есть, фактически, у меня есть слой, у меня есть хай. Для этих лоя и хая мне необходимо нарисовать зоны интереса. Я нарисовал IDM. Сейчас моя следующая задача нарисовать IDM order block. Что, ребята, где здесь у меня IDM order block? Угу. Совершенно верно. Дальше мы должны нарисовать экстремальный order block. Так, где у меня здесь экстремальный order block? Угу. А если мы выделим order блок, а не POI? Угу, супер. Так. Можем ли мы, может, вот этот блок выделить? Давайте плюсики в комментариях, если можем этот блок выделить как экстремальный. Отработанный уровень. Он уже отмитигирован. Совершенно верно. Данный блок является митигированным. И наш экстремальный блок будет находиться вот здесь. Но сейчас мы проверим. Главное, чтобы он тоже митигирован не был. И осталась последняя экстремальная ликвидность. Угу. Еще варианты? Угу. Супер. Экстремальная ликвидность – это первая ликвидность, первый правильный откат, не митигированный после нашего экстремального ордер блока. На самом деле все просто. Правила все настолько такие простые. Понятно, что в моменте их нужно практиковать. И то, чего даже многим я из вас в комментариях просто отвечаю, теперь это все практикуй. Да, это красиво вам рассказано, красиво все сделано, но пока вы не будете практиковаться, никаких движений, ну, ничего не получится. Так, это первое. Первое, с чего мы начинаем, рисовать зоны интереса. Мы видим с вами что? Вот сейчас мы с вами проговаривали. Татьяна, мы пробили наш ордер блок IDM, верно? Если мы его пробили, куда мы должны дальше лететь? Какие дальше у нас будут зоны? Значит, если мы пробили ордер блок, то это первая зона интереса. Если честно, не очень понимаю. Я вам подскажу. Я говорил о том, что если я... Помните вот тот вот момент, когда мы рисовали вот здесь вот? Где-то мы тут красивенько рисуем. Слушайте, я уже потерялся. Вот тут, да? Не. Да, вот тут рисовались. Я говорил о том, что если я пробил одну зону, я должен разрисовывать внутреннюю структуру. То есть технически у нас происходит сейчас похожая штука. Мы с вами пробиваем зону интереса. Мы вроде бы ее вот здесь пытались отработать. Да, вот здесь вот пытались отработать. Но цена все-таки решила по-другому. Кто мы такие, чтобы цене диктовать, правильно? Цена решила по-другому, и цена пошла дальше вниз. Для этого нам необходимо с вами разрисовать зоны интереса. Совершенно верно. У нас получается... внутреннюю структуру. Я сейчас чуть-чуть расширю. Да? Виктория уже тут нам нарисовала все точки. Соответственно, вот здесь вот у меня есть IDM. То есть вот это вот все я делаю утром, когда проснулся. Да? То есть я думаю, вы же видите это на утренних разборах. То есть это и есть часть моей торговой стратегии. Я просто сижу и просто рисую, что происходило вчера. Да? Вот у меня IDM. Дальше я пробиваюсь. Вот мой следующий IDM. Дальше я пробиваюсь полнотело. И здесь у меня... Так, нет, уже IDM есть. Вот мой IDM. Так. И вот здесь. Так, неправильно. Я ж точку еще поставить не могу. Верхнюю уже поставить могу. Все. Соответственно, у меня есть вот такая вот нисходящая структура. Да, был пересвип, но поскольку мы подтвердили босс, мы сюда обязаны поставить верхнюю точку, потому что у меня вот здесь есть IDM. Отлично. Если у меня здесь есть IDM, я должен вот в этой структуре сейчас нарисовать зоны интереса. Куда я их нарисую? Так,
первый, наверное, вот здесь внизу, Мгм. чтобы мы подтвердили и лучше пересвипнем. Потом, да, верхняя зона, наблюдаем за EVM и ждем цену вот здесь, Мгм. наверное, вот в этом отрезке. Мгм. Так, у меня по факту есть, ну, я для себя всегда, если честно, я уже в последнее время, я как-то пытался себя POI выделять, а потом понял, что, а зачем я ее выделяю? Фактически у меня хай моего экстремального ордер-блока является экстремальной ликвидностью POI. Хай POI я тоже как бы понимаю, я за ним буду следить, потому что он является для меня тоже ликвидностью. Зачем мне их выделять? Ну вот я себе просто упростил чуть-чуть жизнь. Дальше у меня есть IDEA. То есть второй этап, кроме внешней структуры, я рисую внутреннюю структуру. Могу ли я ее сейчас себе нарисовать? Да. Ну, мой ответ – да, могу. Итак, давайте теперь подотрем все, что есть. Какой третий этап, ребят, из моего утреннего обзора, какой третий этап я обычно делаю? Ждем Франкфурт. Угу. Еще варианты? Так, первый вариант. Ждем Франкфурт. Угу. Ждем пересвипа. Так, что я на утреннем обзоре обычно делаю? Вот с чего? Вот я вот сел, Смотрим дневку. Да, смотрим дневной дневку. таймфрейм смотрим. Самое первое, конечно, я включаю дисклеймер, говорю про все, что не надо меня слушать. А второе, я всегда включаю дневку. Для чего я включаю дневку? Некрасиво. Я сейчас отмотаю на один день назад, чтобы у нас вот этот день не показывало. Мы же анализируем его. Так, и я, когда отмотал дневку, включил дневку, я увидел вот это. Что я определяю на дневке? Ну, тоже структуру и где находится сейчас цена. Угу, отлично. Так, у меня по какой-то причине улетел ордер-блок IDM. Не знаю, почему на дневке. Соответственно, на данном этапе я увидел, что у меня есть супер большая свеча зеленая. Я, если честно, я не особо любитель там по новостям, если честно, лазить. Мне они настолько поскольку, потому что, они отработали, что их дальше анализировать, правильно? Это экономистам и прочим ребятам, это важно. Мы видим супер большую, супер импульсную свечу. И в данном случае, когда я вижу эту свечу, мне очень-очень сильно хочется ее пересвипнуть. И мой анализ, если вспомните, в этот день был и в этот, и в предыдущий, когда вот эта внутренняя свеча была, того, что я хочу увидеть пересвип данной зеленой свечи. Да? По факту, мой анализ, моя предвзятость на 15 минутках как раз и строится вот в этом. То есть второй, получается, третий пункт, да, какой я уже запутался по пунктам. Вы там, если себе будете конспектировать, пожалуйста, записывайте. Потом подскажете. Следующий пункт – это предвзятость. Куда сегодня я хочу торговать? Она не всегда бывает правильной. И в какие-то моменты, вспомните, вот здесь она же была неправильная. Я вот здесь хотел дальше в шорт, да, я хотел пересвип вот этого хая, но не получил. Всегда я себе говорю, кто ты такой? Ты знаешь, что рынок пойдет только вправо. Больше ты ничего не знаешь. Соответственно, в данном случае, если я вижу, что день не мой, я неправильно принял решение, мы это просто отпускаем, потому что понимаем, что даже вот в этом диапазоне, я, например, себе, большую половину свечей я примерно понимал, куда цена пойдет. И был прав. Соответственно, сегодня и как-то с высоты просиженных часов за монитором, я понимаю, что это вот точно такая же свеча, и я ее точно так же пересвипну. И этого мне достаточно для сегодня, получается, что у нас там вторник, среда, четверг, для четверга, пятницы, со среды, четверг, пятница, что я хочу пересвипнуть эту свечу, да? Соответственно, я иду на 15-минутный таймфрейм, у меня уже разрисованы зоны интереса, и я должен дождаться чего-то. Должен дождаться непосредственно, вот как ребята подсказывали, Франкфурт. Ждем Франкфурт. Обращаем внимание, что на Токио мы пересвипнули лой предыдущего дня.
Это тоже важный момент. На Франкфурте я очень сильно хотел, если вспомните, перелой нашего Токио. Да? Перелой Токио получили на фунте. На фунте на самом деле была очень красивая формация. Я в нее не вошел, потому что мне хотелось еще одного пересвипа. Жадность до своих денег, она не дала мне вот этой позиции. Соответственно, на Франкфурте мы ничего такого красивого, о чем я вам могу рассказать, не показали. И вся торговая сессия на Лондоне, она просто была пропущена. Но был ли здесь момент какой-то небольшой сетап в шорт? На самом деле был. На самом деле мы с вами забрали наш IDM. Мы забрали IDM, и в моменте есть свип IDM и пересвип. Единственное, что говорило о том, что мы пойдем выше, что это была первая манипуляция нашим Токио. Да, то есть технически сам Токио ничего не забрал. Да, то есть, да, он внутри здесь какую-то вот эту маленькую мелочь забрал. Если бы Токио забрал вот этот хай, можно было бы говорить о том, что мы... Помните видео про скоб и пересвип скоба? То есть фактически вот это случился скоб и пересвип скоба. Но в моменте это одно движение вверх. И именно поэтому я бы всегда хотел его пересвипнуть. Плюс мы не дошли до нашей зоны интереса. Я всегда обращаю внимание, что если ты не дошел чуть-чуть до ордер-блока, да, то ты, скорее всего, к нему придешь. И что мы видим дальше? Если вы захотите, посмотрите, вот здесь была точка входа, разберите ее самостоятельно. Ну и по факту на новостях, ну, наверное, там новости были, что-то случилось, потому что 16:15 это открытие как раз Нью-Йорка в 16:00. Начинаем вот эту манипуляцию. Вопрос. Можем ли мы шортить в этом месте? Как вы считаете? Нет. Почему? В целом можем, мы же вот пришли в зону Нет, нашу по структуре. потому что у нас нет идеи нормального Угу. по внутренней структуре. Смотрите, почему я не хочу вот здесь шортить? Потому что утром я себе сказал, я хочу пересвип. Помните? Моя утренняя предвзятость была на пересвип этой свечи. Вот и все. Плюс вот этот момент, я единственное, извиняюсь, забыл, вот это тоже входило в мой утренний анализ, то, что вот эта свеча является новостной. Очень часто, когда вы видите вот такие новостные свечи, вы можете получить либо медленный откат вверх, либо медленный откат вниз. Но после этого вы просто тупо заберете эту свечу. Именно поэтому в этом движении у меня не может быть точки входа. Для меня это первый раз, когда мы пришли и собрали наш ордер-блок IDM. Ну, он просто экстремальный ордер-блок на самом деле, потому что он у меня единственный блок. Идем дальше. То есть фактически я эту свечу пропускаю, потому что я хочу увидеть перехай. Я получаю... Вопрос. Что, извините? Вопрос можно, Артем? Да, пожалуйста. Вот обозначение токийские, лондонские биржи. Это их время открытия или это максимум во время работы этих бирж? Это максимумы в киллзоне Франкфурт, Лондон. Токио я выделяю всю. Ну, я честно не помню, откуда я взял прямо эти даты, но мне очень удобно их смотреть. То есть это с часа сейчас до 8, в летнее время с 0 до 7. То есть очень удобно это смотреть. Я не помню, скорее всего, я у Хана это увидел, и с тех пор Токио я выделяю себе так. Вот. Ну это открытие и закрытие, да, получается? Да. Ну, просто индикатор сам рисует вот эти вот вверх-вниз. То есть вот открытие, вот свеча час и закрытие вот свеча 8. Итак, смотрите, мы пробили хай. Мы получили нашу цель. К сожалению, цена полетела в небо без нас. Ну, так бывает. Чё ж расстраиваться? Мы ж не будем сильно плакать в том, что наш анализ был прав, просто нас не забрало с собой. Мы себе поставили галочку, что наша предвзятость была верна. Поставили себе минус, что вот здесь вот не захотели все-таки входить в позицию по фунту. По евро тут точки входа на самом деле для меня никакой не было. И что мы сейчас делаем? Смотрите. Я понимаю, что на дневном таймфрейме есть манипуляция в лонг. Супер огромная, да? Ну, я сейчас вернусь на дневку,
хоть уже будет этот день, мы его уже отматывать не будем. Но у меня есть супер огромная манипуляция в лонг. Я понимаю, что на пересвипе вот этой манипуляции у меня по-любому хоть маленький откат, но будет. Не факт, что такой большой, потому что, если честно, я сейчас не понимаю дневку. Я не понимаю, куда 100% пойдет цена, вверх либо вниз. Я не настолько уверен в своем прогнозе, как был уверен вот здесь, да? То есть именно поэтому я здесь очень долго держал свою позицию, да? Но здесь я не понимаю, ну, я с вами честно говорю, да, то есть не понимаю, почему мы можем отсюда 100% повалиться вниз, да? И не понимаю, почему мы отсюда 100% должны пойти вверх. Вот. Исходя из этого, мои точки входа будут короткие. Вошел, вышел. Но я точно понимаю, что такое движение может дать мне возможную точку входа. Именно поэтому на этой свече я буду переходить на минутный таймфрейм. Да? Когда я буду переходить на минутный таймфрейм? Вопрос ко всем. Ну, когда мы сделаем еще один пересвип, Еще один пересвип. Угу. Когда еще? Когда и свеча закроемся, закроется. соответственно, ниже вот этой линии. Угу. Смотрите, что я думаю. Или, может, когда перебьем вот это. Нет? Фактически Когда для меня вот эта рассматривать свеча является скобом. А если мы помним, что в видео про скоб, я должен его пересвипнуть. Когда цена уже закрылась, я уже сейчас перехожу на минутный таймфрейм. Что здесь я вижу? Я здесь вижу красивую картинку. У меня здесь все супер-пупер круто. Вообще отлично. Хоть ты прямо сейчас лети в шорт. И это как раз то, на чем очень-очень многие из нас, я тоже в том числе, я раньше тоже так торговал, вопросов никаких нет, мы попадаемся. Мы просто берем и отсюда начинаем тупо шортить. Все, даже вот так вот, даже прям, нам же тут еще хочется красивый R нарисовать себе. И мы просто тупо начинаем шортить на вот этой свече. И по факту что получается? Каким-то чудесным образом сразу цена, как положено, пошла вниз. Почему? Потому что здесь чьи-то стопы. Мы забрали, когда пробили вот этот хай, мы забрали чьи-то стопы. Да? Цена валится вниз. Но после этого тут еще дает какую-то реакцию и забирает наш стоп. Смотрите. Я же, когда перешел на Тёма, минуту... можно сказать? Но Да. ведь здесь же было понятно, что мы пойдем на пересвип, потому что мы не сняли IDM, и, скорее всего, будет еще один перехай. Ну, почему же, наоборот, мы не Если бы хотя бы хорошо закрылись там или как-то, ну тут же Нет, прям совсем это ничего не вы было. сейчас знаете, как произошло. В жизни нет. Почему? Даже могли забрать IDM и пойти выше. Это не проблема. У нас по Хану, например, есть сейчас не что иное, как этот флип-вход. Вот, пожалуйста, ваш блок. Вот у вас цена пришла. Вот у нас получается, что здесь? Ордер-блок. Уже технически по Хану можно здесь входить. Вот наша манипуляция в шорт. Ну, вот от этой, короче, свечи мы можем уже входить в шорт. Вот так вот. Вот, пожалуйста, ваш обычный, самый стандартный книжный флип-вход. Вот он. Вот это блок. Если не знаете, что такое флип-вход, посмотрите, пожалуйста, в Trading Hub. Вы найдете, что такое флип-вход. Я же всегда жду перехай вот этой свечи. Вот хоть меня убейте, хоть я буду 10 раз неправ, я буду ждать перехай этой свечи. Для меня это 26-я минута, то есть фактически скоро закрытие непосредственно моей следующей 15-минутной свечи, да, то есть вот этой вот 15-минутной свечи, и в моменте я должен локально поискать точку входа. По факту, поскольку у меня есть пересвип, я уже имею право войти в позицию. То есть в моей торговой стратегии мне понятно, что я дождался перехая и я выставляю свой стоп-ордер. Это второе. Вы должны, я не знаю, там 5-е, 6-е, короче, вы там уже записываете, правильно? Если вам это вообще надо. Мы в данном случае должны понимать, в какой конкретно момент я хочу входить в позицию. Для меня понятно. Я сделал пересвип этой свечи, я хочу войти в позицию. Для этого я выставляю стоп-приказ, то есть, когда цена пойдет вниз, она заберет мою позицию. До того момента, пока она не пошла вниз, если она пойдет вверх,
моя позиция остается не открытой, и я буду ждать, ну, либо пробой вниз, либо переносить свою позицию. Так, сейчас я почитаю комментарии, тут много-много всего написали. А можно еще раз вопрос? Что это Да. за специальная свеча, которую мы ждем, от которой мы ждем пересвип? И еще раз я не очень поняла, когда мы увидели этот пересвип, мы еще ждем, пока цена спустится ниже этой свечи, чтобы войти в рынок? Или я неправильно поняла? Вот эта свеча, которую мы ждем пересвип, это хай 15-минутной свечи. Вот он, Ага. вот он, да. Просто я его выделил на минутки, вот я жду его перехай. Чтобы войти в рынок, мне нужно воспользоваться правилом правильного отката. Ребят, для чего мы рисуем правильный откат? Для чего мы учимся рисовать правильный откат? Если мы пробиваем лой, это значит, что мы начинаем какую-то коррекцию. Да? Вот и все. Вот и все правило, вся логика правильного отката. Но она настолько глубокая, да, что, смотрите, если свеча следующая поднимается вверх, это означает, что коррекция не началась. Коррекция начнется только когда мы пробьем лой предыдущей свечи. У нас начинается откатное движение, и, скорее всего, мы начинаем коррекцию. Понятно, все дело в вероятностях, но зачем входить лимиткой, зачем входить в догонку к рынку, да, если мы можем пойти вместе с рынком? То есть логика таких ходов, она как раз в этом. Она, ну, я когда понял вот эту вот глубину этой мысли, да, я вообще, меня немножко, знаете, как водой холодной облило. До этого я торговал всегда лимитками. Очень много лимиток, очень много стопов, очень много всего неприятного. Но когда ты понимаешь головой, что такое правильный откат, да, он может не отработать, как вот здесь, как в этом случае. Но штука в том, что у нас даже здесь не было точки входа. И смотрите, что дальше. Дальше цена была внутри, мы ничего не делаем. Дальше цена пересвипывает нашу зеленую свечу. Что буду делать я? Я буду в моменте переносить сюда свой стоп-ордер. Если у меня получается по времени, я его уменьшаю. Ну, почти всегда это получается. Иногда получается по корявенькому, конечно, но получается. Поскольку все равно у меня почти всегда есть минута в запасе. Жду следующую свечу. Следующая свеча точно такая же. Да? Видите? И меня забирает в этот... как он называется, господи? Мою позицию открывает. Навряд ли вы бы здесь успели перенести свой стоп-приказ, потому что цена сразу же в моменте валится вниз, и по итогу наша позиция будет выглядеть вот такой. То есть цена открывается только здесь. Дальше мы должны с вами определиться с нашими целями. Цели, конечно, мы будем определять по 15-минутному таймфрейму, потому что, ну, по факту, это возможный разворот рынка. Чего нам жадничать, правильно? Соответственно, первая цель должна быть плюс-минус IDM. Если вы, ну, как я в тот момент, я очень, честно, спешил, хотелось просто быстренько забрать денежку и свалить с рынка, плюс жена меня куда-то, мы уехали куда-то вечером, поэтому, да, я закрылся максимально быстро, 1 к 8, но по факту даже к IDM, данный, это по евро, это по фунту у нас было 1 к 8, по евро даже к IDM 1 к 8, почему бы нет, многие из нас за целый месяц могут столько зарабатывать, да? Что происходит дальше? Дальше цена просто берет и валится к нашему IDM. Вот и вся моя логика точки входа. Вот и вся моя торговая стратегия, которую я делаю. Да, в ней есть много всяких нюансов. И честно, ребят, ну я не знаю, как это все объяснить за короткий промежуток времени, потому что даже с не самыми глупыми людьми мне приходится на это тратить недели по 2. Вот. Но моменты, которые меня всегда волнуют, это зона интереса. Причем даже вот в данном случае IDM является зоной интереса. Единственное, знаете, что здесь я упустил? Экстремальная ликвидность здесь рядышком просто была. IDM – экстремальная ликвидность. Характер движения цены, доходит он, входит он в ордер-блок, пересвипывает ли он в ордер-блок. Это все возможные точки входа. Да? И характер пересвипа нашего чока либо босса. Вот это больше всего всегда меня волнует. И если мы
понимаем нашей торговой стратегии, чего мы хотим от этих зон интереса и куда мы хотим двигаться, только тогда мы будем с вами, ну, в моем понимании, это мне, по крайней мере, помогло, прибыльно торговать. Мы не будем ловить ножи вот здесь, мы не будем ловить ножи вот здесь. Да, Вероника, сейчас мы можем к этому дойти. То есть давайте разберем эту точку входа. Вот мне как раз ребята в Discord на домашке как раз вот эту вот точку входа все в один голос присылали. Честно, я в моменте в нее бы не входил, даже если все ее видят. Как по мне, она такая, знаете, прям слишком очевидная по стратегии этого Smart Money. То есть у меня поменялась структура, у меня сейчас восходящий тренд, у меня сейчас есть IDM, и здесь точно такая же ситуация. Повторюсь, я бы в такую сделку не входил, но ребята, которые, ну, с которыми я постоянно общаюсь, они в эту сделку вошли. Точно такая же ситуация. Мы вошли в IDM ордер блок, мы закрылись полнотело, мне недостаточно здесь манипуляций. Я бы хотел здесь движение вниз, откат нормальный такой с этим правильным откатом и еще раз войти сюда. Здесь точно такая же ситуация. Так, почему оно не вошло? Странно. 3-4. Угу. Так, сейчас не дождусь 44. Вот, 44 минута мы закрылись полнотело внутри свечи, и по-хорошему нам необходимо дождаться пересвипа и войти в эту позицию. То есть цена откатывается, показывает, что все, мы полетели вверх, возвращается. Мы в этот момент ставим наш стоп-приказ. Ну, блин, не успел. Переносим наш приказ. Тут хватает времени на то, чтобы его перенести. Выбираем цель. Поскольку я не верю в эту позицию, и многие сюда входили, ставили цель вот по этой ликвидности. Это очень важно, ребят. Это очень важно, потому что это очень опасная сделка. Она находится, ну, вы повалились палкой вниз. Посмотрите, какой огромной палкой вниз. И, скорее всего, после снятия IDM, после какого-то небольшого пересвипа на 15 минутах вы повалитесь дальше палкой вниз. Ну и по факту у нас забирает позицию почти 1 к 5, и цена просто собирается и улетает вверх. Все, больше ничего здесь интересного нет. Ну как, ничего интересного, 2 раза по 5 евро это тоже неплохо, правильно? Вот что нам дает зона интереса, вот что нам дает понимание структуры. Мы же понимаем, что в структуре вот в этой мы можем от этого блока лонговать. И как видите, мы забираем, получается, хай свечи, и, по-моему, тут чуть ли не сразу мы валимся вниз. Угу, да, все. И дальше пошли вниз, дальше начали рисовать новую структуру. Супер. В данном случае, если мы... ну это плохой пример. Если мы пробиваем эту свечу, мы можем посмотреть уже за шортом непосредственно до вот этих лоев. Но локально. Локально, потому что здесь у нас восходящее движение. Ну и практика показала, что действительно это восходящее движение отработало как восходящее. Мы сделали вот этот наш финальный пересвип, который я очень сильно ждал в четверг, и улетели в небеса. Жалко, что без нас. Ну ничего страшного. Как-то так. Как-то вот такие вот мысли, как-то вот так вот это сделано в торговой стратегии. Ну что, ребят, есть еще у вас вопросы? Если открыть любой график, который никогда не размечался, и он уже давно торгуется, то не размечать же его сначала, с Нет. какой точки начать? Ну, смотрите, мы же знаем, что такое IDM. Мы знаем, что если мы забрали IDM, то есть я беру обычно, вот мой самый хай, да? Моя задача найти IDM. Вот мой IDM. Отлично. Значит, вот здесь у меня есть хай. Ну, это то же самое я делаю на наших утренних обзорах, да? Вот мой хай. Так, и я понимаю, вот здесь я его не пробил полнотело. Значит, вот это точно не мой лой. Я смотрю сюда. Вот здесь я пробился полнотело. Вот мой IDM. Значит, вот это мой лой. Все. Нет, не прав я. Стоп. Так. Значит, я должен найти вот здесь, где мы пробили IDM.
Так, IDM вот здесь вот мой последний, еще один пробит. Какой сложный график, слушайте. Обычно так, ну, так далеко уже не уходишь. Вот мой последний IDM, да, я его забрал. Соответственно, вот здесь вот будет моя последняя нижняя точка. Мгм. То есть я как будто бы отрисовываю структуру назад, да? И по факту все, я здесь пробил полнотело, IDM у меня здесь, я пробиваюсь полнотело, IDM у меня здесь, я пробиваю здесь, IDM у меня здесь. Поставил верхнюю точку, но поскольку я не пересвипнул, забрал вот это движение, отсюда сюда перенес верхнюю точку. Соответственно, все, моя структура готова. И дальше я могу ее рисовать. Понятно. Угу. А на открытие бирж как-то можно ориентироваться в своей стратегии, помимо того, что вот она торговалась, столько плюс именно. Одна биржа другую пытается манипулировать. Ну, смотрите, я анализ рисую по графику Оанда. Да? То есть вы, когда нажимаете вот сюда плюсик, вы выбираете себе Форекс, вы выбираете евро-доллар и выбираете именно график Оанда. Это я, Форекс это я сюда просто рисую. Ну, я картинки обычно сюда рисую, поэтому это не смотрю. То есть все графики, которые я анализирую только по Оанда. Все люди, которые я знаю, что они действительно торгуют в прибыль, они анализируют свои графики на Оанда. То есть, ну, прям нормальные такие трейдеры, которые очень хорошо зарабатывают. Вот, поэтому, ну, как бы, кто я такой, чтобы идти против них, правильно? И когда я попробовал это тоже делать, у меня получилось, и не вижу смысла что-то менять, если это очень неплохо работает. Если вы торгуете крипту, вы должны анализировать график Spot Binance. Вот, Spot Crypto Binance. Только этот график. Вход у вас будет по вашему, ну, я, например, торгую большая часть всегда на Bybit, да, то есть фьючи Bybit, но там я вхожу, но мой анализ весь происходит на споте Binance. Точно так же, как и анализ по Форексу происходит здесь, на Уанде, да, а вход уже сам происходит на моем брокере. Да, иногда свечи прыгают, от этого никто не застрахован. Но вы должны анализировать своего брокера, поторговать на демо чуть-чуть, хотя бы месяц, понять, как у вас движутся цены, как они сильно отличаются от Оанды. Ну, у меня брокер, у меня просто отличаются циферки. Хотя, честно, я даже вот сейчас в России, я не знаю, сколько евро-доллар стоит. Сколько он стоит. Вот, 1,09, прикольно. Это когда только платишь где-нибудь в евро, ты тогда уже приходишь к стоимости. Ну, технически я вижу только вот это. Меня вот это никогда не волнует. То есть это как будто бы кусок графика, который ты не видишь. Ты видишь только это. А на брокере свечи примерно одинаковые. Можно еще практический вопрос? Пожалуйста. Как вы работаете? Вы работаете с утра пару часов, значит, вход в сделку, вы ставите алерты на зону интереса, или как это происходит? Смотрите, я торгую только две пары. Евро-доллар, фунт-доллар. Я торгую 2 часа, получается сейчас с 11 до часа. Вот. Иногда до 12:30. Плюс я могу, такие сейчас ситуации, как вот вчера, позавчера, у нас хорошее движение идут на Нью-Йорке. Если у меня есть вечером возможность и желание, я могу зайти на Нью-Йорк и посмотреть, что там происходит. Но на Нью-Йорке я уже буду ставить алерт на нужные мне свечи, то есть нужные перехаи, да, и там уже смотреть движение. То есть технически вот здесь вот у меня стоял алерт на хай предыдущего дня, вот здесь вот. И в моменте, когда это все происходило, по фунту это была красивая зона интереса, наш ордер-блок IDM, экстремальный ордер-блок, мы пришли, пересвипнули его, я зашел на вот эту свечу после ее закрытия и вошел в позицию. Быстренько забрал свою прибыль, там даже, наверное, 15 минут прошло и ушел. Все. То есть, если не торгуешь в эту сессию, просто ставится алерт, но понимая, куда ты хочешь ее увидеть. Первоначальный алерт здесь, второй алерт здесь. Понятно. Вот.
Вот здесь, если бы, если бы я вошел в компьютер после вот этого пересвипа, я бы здесь получил стоп. Это 100%. Я от вас этого скрывать не буду. В моменте вот здесь вот точно та же стратегия, по которой нужно было входить. Но мне просто получилось так, что я не успел увидеть, что произошло. Когда я дошел до телефона, я уже увидел вот этот вот перехай. В моменте вот здесь вот был пересвип, и на этом пересвипе по отложке забрала бы и сразу же закрыла. Потом делается заново анализ, ты понимаешь, что у тебя случилась вот эта свеча, переходишь на нее, пересвип и улетаешь. Улетаешь коротко. Угу. Так, сейчас тогда То посмотрю. есть у вас есть два перезахода, да? Или каким правилам? Да, у меня на одну сделку может быть 2 перезахода. То есть в моменте, если бы вот здесь при пересвипе меня закрыло, я бы еще раз вошел в позицию. Но при этом я постоянно прыгаю с графика на график, чтобы анализировать, что да как у меня происходит. Да, отвечаю на вопросы из этого чата. Тут M9 спрашивает. Сейчас вернусь к вам, ребят. Что там, биток, сейчас происходит? А еще можно вопрос Да, пожалуйста. по поводу дневной предвзятости? Есть, может, какие-то правила или что вы Да, используете? есть целое видео про дневную предвзятость. Да, я смотрел, но Да. вот, например, есть скоп, который был вчера, не позавчера, получается, а вы говорите, что сегодня хотя бы наполовину мы должны его перекрыть. Это Мгм. всегда так получается, или есть какое-то правило, или как это на опыте просто? Ну, это просто на опыте. Просто сижу и смотрю графики, просто смотрю, как это раньше отрабатывало. То есть я всегда видел, что вот такую свечу и EFC-свечу мы хотя бы на 50% перекрываем. Единственный мой косяк в этот день, ну, и я, по-моему, говорил про пересвип. Вот. У нас идет лонговый сценарий. Все, у нас сейчас лонг. Мы пересвипнули лой предыдущего дня. Вот это я не захотел увидеть. Вот этого мне, я говорил про то, что будет лой предыдущего дня, но я не захотел увидеть перехай. Я захотел увидеть 50%. Хотя, с другой стороны, это есть не что иное, как и EFC свеча. Прям такая супер красивая, супер жирная, которую стопудово надо забрать. Ну вот видите, не захотел. Мы же все люди, правильно? Кто-то хочет, кто-то нет. Плюс все по-любому здесь шортят. Здесь же красивый ордер-блок. Его надо 100% шортить. Если кто-то его хочет шортить, значит нам надо его забрать. И, скорее всего, план на понедельник будет небольшой откат и дальнейшее движение вверх. Но что? Включаем дисклеймер. Тут это все... Короче, это я что-то бред несу. Так, ладно, давайте, ребят, я быстренько посмотрю вопросы. Можно ли объяснение или видео ваши про лоты, выбор лота на Форексе, скриптой? Блин, ребят, в Ютубе столько информации по поводу, как торговать на Форекс. Ну, я не вижу смысла. То есть, это канал уже для тех, кто прям хочет торговать. Это не канал, типа, для людей, которые первый раз пришли и такие, расскажи мне вот это. Ну, я вас всегда отправляю в YouTube. В Ютубе там столько всего интересного. Прям узнаете, как включать МТ4. Вот прям советую. Считается ли IDM, если закрепление было тенью, а не телом? IDM считается в любом случае, неважно, как мы закрепились. Так, про Order Flow можно подробнее рассказать, сделаю как-нибудь видео. Набор в группу для обучения, просто пишите мне в телегу, никакой рекламы обучения здесь не даю. Он отвечает, если ваша стратегия понимания объемом, никаких объемов нет. Биток сейчас, ничего по битку сейчас не происходит, там просто маленькое, прималенькое что-то. Нет смысла вообще даже биток смотреть, потому что он находится вот в рейнже. Ребят, если вы хотите здесь прям торговать, ой-ой-ой, так, постройся, то вы просто потеряете бабосики. Единственное, что мы видим снизу красивенькую ликвидность. Хотелось бы пересвипа и после этого хорошо подторговать в шорт. Но это не скоро будет. Нижняя точка в структуре ставится как самая нижняя или есть правило, где нижняя точка не является. Нижняя точка всегда будет самой нижней. Какой брокер выбрать? Какой-нибудь брокер выберите. Есть интернет для этого, там столько всего интересного написано. Тут в Brinks очень высокие спреды. Ребят, ну для начала можете попробовать, но прям постоянно там торговать, это очень высокие спреды. Входа от скоба, блин, целое видео на канале есть, всем лень просто его посмотреть, очень советую посмотреть. Дневная ликвидность учитывается при анализе, 100% учитывается, это как раз какой там пункт, 3, 4, 5, если записывали, посмотрите. Отлично, отличный совет.
Рускови, наверное, не знаю, как правильно, извините, пожалуйста. Расскажите, пожалуйста, про флип-вход, что это? Это такой вид входа. Короче, это просто такой вид входа. Поищите в интернете, прям написано флип вход и найдете 100%. Но желательно посмотрите Trading Hub. Именно вот этот молодой человек, который придумал вот эту вот, надеюсь, придумал сам вот эту красивую штуку, а не так, как некоторые рассказывают, что они это придумали. Когда вы переносите стоп без убыток, если переносите? Хороший вопрос. Смотрите, что касается стопа, возвращаемся к вот этой ситуации. В моменте нужно понимать, чего ты хочешь от сделки. В моменте нужно понимать дневную ликвидность. Если мы понимаем и очень-очень сильно мечтаем от этого хая шортить до нашего лоя, да, там хотя бы до обновления вот этой свечи, мы с вами можем подольше подержать нашу сделку. Единственное, я всегда предпочитаю хотя бы чуть-чуть зафиксироваться. Где нужно фиксироваться? Самое первое место, где мы должны фиксировать хотя бы чуть-чуть, если мы супер жадные, то это IDM. То есть вот наш IDM по нашему движению, по старшему таймфрейму 15 минут, вот он здесь. Здесь зона фиксации. Обычно, когда у меня 5R, я фиксирую просто 1R. Стоп я практически никогда не переношу без убыток. То есть фактически я просто зафиксировал 1R. Если цена пойдет отсюда вверх, то она просто закроет меня по стопу, и по итогу я получу минус комиссию. Вот и все. А финальные цели вы уже должны определять сами. Единственное, есть маленький секрет. Всегда фиксируйтесь перед правильным ордер-блоком. Не ставьте за лой, а ставьте перед ним. Кто досидел до этого момента, вы не представляете, сколько бабосиков вы за это заработаете. Тенью позицию, бывает, такое бывает, Денис Сергеевич, как когда. Это зависит еще от алгоритмов, которые происходят на рынке. Так, от которого сделала, а здесь не было пробития, цена после отскока. Ой, да ладно вам, вот расскажете про эти флипы, придумали. Флип это просто откат от нашего блока, вот и все. То есть в моменте, когда у вас рисуется флип, вообще по барабану, как это происходит. У вас есть движение вверх, и у вас есть просто правильный ордер-блок. Вы никогда не будете знать, это вам в книжке красиво написано, что вот это, то есть у вас флип-ход на самом деле может быть вот такого формата, просто цена повалится дальше вверх. Это в книжке нарисовано, что у вас должно быть вот так. Ага, но вход-то у вас вот здесь, правильно? Либо вы хотите на возврате, если вы попробуете на возврате, такой себе, не уверен, что у вас это будет. Хотя в моменте, вам вообще, на самом деле, таких сетапов будет очень мало. Скорее всего, ваш сетап будет по флипу выглядеть вот так. И вас почти никогда не заберет в тот перехай. Если вы такие сетапы будете ждать, это будет очень-очень долго. Но, действительно, в книжке написано так. Все нормально. Так, пересвипнуться, просто насмотренность. Дружная семья, просто насмотренность по поводу пересвипов наших свечей. Так, закрылось полнотело после свипа ликвидности, вверху скоп. Скоп же это свип ликвидности, закрепление. Ребят, я по-другому считаю скоп, и как-то получилось так, что то, как я считаю, что такое скоп, оно как-то круче отрабатывает, чем в распространенном формате, что такое скоп. Так, все, последний вопрос и поехали. Видео на канале есть про скоп, про пои, ничего еще нету. У Хана вроде всегда практически через чок в пои и образование IDM это его забор. Пожалуйста, смотрим Хана и торгуем по Хану. Да, есть такое, но это не всегда на графике работает. Флип через IDM. Просто, да, мы хотим видеть красивую картинку, но когда эта красивая картинка появляется в жизни, оказывается, что почему-то это не так работает. Почему мы считаем, что скобом свечу, которая закрепилась выше... Ладно, точно такой же вопрос, идем дальше. Хорошо, ребят, тогда... Не знаю, мне не могу сказать, что мне понравился либо не понравился формат. Я чуть-чуть с этим пересплю и подумаю. Ребят, у вас еще какие-нибудь вопросы есть? Спасибо, Артем. Все. Тогда мы заканчиваем стрим. Так, в телеге не могу создать сообщение. Печально, пишите мне в личное сообщение, если что-то хотите написать в телеге, в описании видео, телеграма.
Смотрите ли зоны интереса в ордер-блок на М15? Так это и есть зона интереса, ордер-блок М15. По евро, где на D1 чоч вверху, в самом-самом верху, на D1 чоч по евро, вот он хай, вот это чоч. Угу. Почему мы отмечаем свечу, которая закрылась полнотело после свипа ликвидности сверху, как скоп? Скоп же это... Так, ответил на тот же вопрос уже. Потому что я так хочу, и вот почему-то это работает, эта интерпретация. Вот не знаю почему, потому что работает. Так, подложим он, так мы ждем тест нашей пояс, сейчас затем ждем так. Я потом это перечитаю, блин, не понимаю пока. По технике на одной свече мы ждем тест нашей пояс, затем ждем ее пересвип на М1 и уже ищем, да, сразу свип, потом закрытие, потом вход на М1. Сколько процентов в месяц? Достаточно. Мои деньги, мои проблемы, ребят. Блин, ой, что за вопросы про деньги? Я ж не спрашиваю, сколько вы зарабатываете. Нормально, мне нравится. Это позволяет мне не сидеть, не рекламировать обучение на моем канале. Вот, деньги мне нести не надо, мне хватит, спасибо. Спасибо вам, спасибо. Все, на этом все. Всем большое спасибо, всем пока.